Привет, дорогие друзья! Вы на канале Автознать. И сегодня я с вами хотел поговорить о том, что на самом деле может быть с колесом, если вдруг, когда вы разгоняетесь, начинает раздаваться дикий гул, шум, звук, можно назвать это как угодно. Допустим, что я имею в виду? Вы едете километров 30 нормально, все, 40 километров все нормально, 50 все нормально, 60, и вы слышите, как с одной из сторон, допустим, с передней левой или с передней правой начинает раздаваться громкий гул. То есть он постепенно нарастает. И если это звук не сопровождается симптомами, допустим, биением в руль, биением при торможении, то есть никакой тряской, а просто это звук, и вы начинаете ехать, допустим, когда вы едете 60, все нормально, разгоняетесь до 90, и вы едете уже как Икарус, так, то, скорее всего, у вас следующая проблема. Что может быть с автомобилем, когда вы разгоняетесь, и со стороны одного колеса начинает произрастать дикий гул? Ну, тут две, в принципе, причины. Одна очень простая. Если вы недавно буквально меняли колеса, возможно, одно из колес у вас как-то неправильно стерлось, криво стерлось, либо оно стало дубовым, либо вы плохую резину поставили, и когда вы разгоняетесь, соответственно, это колесо начинает издавать гул. Это нормально, такое бывает с некачественной резиной, поэтому вы можете посмотреть на свою резину, если с ней все нормально и такого раньше не наблюдалось, то, скорее всего, у вас случилась проблема, которая случается в 90% случаев, если такой звук происходит. Скорее всего, у вас вышел из строя ступичный подшипник. Что такое ступичный подшипник? Ну, вы должны понимать, допустим, это подшипник, который стоит в ступице, который отвечает за то, что ваше колесо крутится. На самом деле все очень просто. Как это можно проверить? Проверить это можно легко. Можно либо заехать на станцию, вам там посмотрят мастера, либо взять домкрат, самому поддомкратить колесо, которое гудит, покрутить его, и когда вы будете крутить его, вы услышите, что гул начинает набирать обороты, чем быстрее вы начинаете его крутить, то сразу будет понятно, что это вышел из строя ступичный подшипник. Из-за чего он выходит из строя? Ну, туда иногда попадает грязь, нарушается его там герметизация, грубо говоря, смазка высыхает, либо он как-то повреждается, и в итоге он выходит из строя и начинает гудеть. Конечно, нужно его оперативненько поменять, потому что в противном случае, если это затянуть, может заклинить колесо. А если колесо заклинит на дороге, то это не очень классная история. Поменять его, в принципе, можно просто. Если у вас ступичный подшипник на вашем автомобиле, его можно вытащить из ступиц, то есть он съемный, то вы просто снимаете ступицу, выдавливаете или выбиваете оттуда подшипник, туда запрессовываете новый и ставите обратно. Если же у вас ступица неразборная, как было, допустим, на китайском автомобиле, вы просто берете, скидываете ступицу и ставите туда новую ступицу. Если у вас подшипник ступичный съемный, то это будет вам подешевле. Если же он не съемный, то это выйдет немножко подороже, потому что придется покупать целую ступицу. Меняется, в принципе, это все просто. Скидывается ступер, скидывается гайка, все откручивается, снимаете, засовываете и закручиваете обратно. Ну, ничего сложного нет. Если вы это не умеете делать, просто съездите на станцию и вам все сделают. Поэтому, ребята, если у вас без каких-либо симптомов, без биения, без вибраций, просто появляется гул, гул при разгоне, гул при наборе скорости, то, скорее всего, это либо резина, либо ступичный подшипник. Я надеюсь, мы разобрались с вами в этом вопросе. Подписывайтесь на самый хороший канал по автомобильному обслуживанию и вообще по автомобильным историям Автознать. Всего вам хорошего, пока!